Отец Филарет, скажите, а верите ли вы в существование дьявола? Нужно понимать, что существует, оно есть. И самое главное, понимать, что эти существа нас не любят, людей не любят. Почему? Потому что мы образ и подобие Божие. Ну а что касается давней проблемы, связанной с водоснабжением, как удалось решить? Мы сейчас бьемся за то, чтобы, пройдя все вот эти согласования, как я говорю, 9 кругов ада надо пройти, чтобы у нас появилось нормальное водоснабжение. Но мы эти 9 кругов пройдем все-таки. Все эти бюрократические моменты. Да, вот. И как Русская Православная Церковь относится к другим религиям? Как мы относимся к другим верам, к другим религиям, скажу одним словом, с уважением. Потому что это выбор человека. Скажите, как уберечь подростков от самоубийства на почве неразделенной любви? Такой сложный вопрос. Это очень сложно, и здесь важно воспитание. Какое воспитание дают детям родители? Важно живое участие родителей в жизни своих детей. Дорогой отец Филарет, меня мучает та ситуация, что сложилась в последнее время на почве пандемии. Люди стали шарахаться друг друга, бояться и тихо ненавидеть. Скажите, почему так происходит? Что стало с людьми? И как научиться быть терпимее друг к другу в это и так непростое время? А ничего не надо придумывать нового, надо всегда оставаться человеком. Именно таким человеком, которым нас хочет видеть Господь. Стараться помогать ближним своим. Не можем мы физически помогать. Помогать словом, кому-то позвонить. Если кто-то требует нашего участия, поучаствовать в жизни другого человека. Скажите, пожалуйста, а существует ли что-то, чего нельзя простить человеку ни при каких обстоятельствах? Когда мы посмотрим учение церкви вообще о спасении человека, то мы увидим, что Бог прощает человека за все. И может ли красота быть наказанием? Апостол Петр говорит здесь нам о том, что не внешним украшением должен человек гордиться, а внутренней жизнью своей. А как вы считаете, эвтаназия – это самоубийство или нет? И как церковь относится к этой процедуре? В любом случае, это грех. Почему? Потому что жизнь есть дар Божий. И считается ли пластическая операция грехом? Ведь это вмешательство в творение Бога. Я думаю, что есть изъяны, которые можно исправить. И для человека жизнь станет полноценной. А когда не того размера нос или там еще что-то, здесь, конечно, надо научиться себя любить такой, какой ты есть. Идет противостояние между добром и злом. Уже дошло до того, что в Европе запретили слово «Рождество», заменив его на слово «праздник». Отец Филарет, скажите, что происходит и к чему это может привести? Самое страшное, что сегодня мы видим, как размываются грани. Грани между добром и злом. Грани между допустимостью и нетерпимостью. Поэтому борется ли добро со злом? Нет, добро позволяет существовать злу почему-то. Почему-то. Вообще зла не существует как объекта. Зло – это решение человека. Подскажите, пожалуйста, как мне научиться жить настоящим и перестать грустить по прошлому? Прежде всего, человек должен понять цену своей жизни. Мы не должны жить ни прошлым, ни будущим, а мы должны жить настоящим. Вспомните Священное Писание, которое говорится. Господь говорит: не заботьтесь о завтрашнем дне. Не думайте, что будет завтра. Завтра будет завтра. А жить сегодняшний день. Благодарю Тебя, Господи, за сегодняшний день. Как можно больше сегодня сделать нужно добра. Как можно больше именно сегодня помочь тем, наверное, кто требует с нашей стороны поддержки и помощи. Существует такое поверье, что 40 лет не празднуют. Отец Филарет, скажите, пожалуйста, с чем это связано? И действительно ли нельзя отмечать 40-летие? Или это предрассудки? Отмечать можно любую дату в своей жизни. Отец Филарет, скажите, как относится Русская Православная Церковь к Петру I, отменившему патриаршество? Это была некая ошибка Петра I, когда он не то что обезглавил церковь, а все-таки изменил порядок устройства в церкви. В Ветхом Завете написано, что люди раньше жили по 700 и 800 лет. Скажите, пожалуйста, почему? Вообще, давайте вспомним рай. Первые люди были сотворены бессмертными. Они были в иных телах. Что изменилось, когда произошло грехопадение? Человек поменялся. Человек утратил вот эту былую, может быть, бессмертность и невиновность, может быть. Потому что грех,
Он разрушает человека изнутри. Грех оказывает влияние как на душу, так и на тело. Отец Филарет, хотелось бы услышать ваше мнение как священнослужителя. Правильно ли я расцениваю понятие зависти? Зависть, если говорим мы здесь о зависти, это один из разновидностей грехов, который не приносит человеку никакого счастья, никакого наслаждения. Поэтому, конечно, от зависти мы должны избавляться. Скажите, пожалуйста, может ли крестный отец быть младше своей крестницы? И существуют ли какие-либо возрастные ограничения у таинства крещения? Крестные родители даются до совершеннолетия. После совершеннолетия крестный родитель уже не нужен, потому что с 18 лет человек уже совершенно взрослый. И может ли быть ложь во благо? Нет, в любом случае ложь – это плохо. Обманывать, лгать нехорошо. Но есть такое понятие, когда ты не все договариваешь, не все рассказываешь, не все открываешь. Ведь и в нашей жизни так получается, что мы не все свои поступки должны открывать близким, знакомым. Да? У нас есть какие-то вещи, которые остаются при нас. Ну и, конечно, главный вопрос – как правильно соблюдать Великий пост? Но, безусловно, пост – это, конечно, духовное, внутреннее трезвение, отказаться от просмотра каких-то программ увеселительных, да, больше почитать Священное Писание. Что касается, например, беременных женщин, кормящих, да, пост всегда болящих, как для с ними. человека здорового. Если человек находится в больнице, он должен кушать все то, что ему дают. К сожалению, жизнь и смерть, они всегда ходят рядом. Считается, что о покойниках нельзя говорить плохо. Скажите, пожалуйста, почему? Потому что это грех осуждения. Вообще о всех нельзя говорить плохо. Поэтому нельзя осуждать не только и говорить плохо о усопших, но и о живых то же самое. Вот этому тоже надо учиться. Великий пост. И вы говорите вот эти вопросы, которые связаны с темой усопших людей, перешедших в мир иной. Ведь во время Великого Поста практически все субботы родительские. И в эти дни церковь особо молится за своих чад, христианских чад, которые перешли в мир иной. Как современная православная церковь относится к некоторым жестоким событиям и поступкам людей, описанных в Ветхом Завете? Потому что люди отдалялись от Бога все дальше и дальше. Потому что всякие мерзости, злодеяния, убийства, разврат становился нормой жизни. Насколько допустимо использовать имя Господа в поговорках? Имя Божие надо использовать только в молитвах, не в поговорках, а в молитвах, и понимая, к кому я обращаюсь, что это за имя. Мы должны быть очень аккуратными в словах, тем более смеяться над именем Божьим или употреблять его всуе, то есть впустую, нельзя. Можно ли шутить на тему смерти? Для верующих христиан тема смерти – это всегда вопрос не только философский, вопрос практический, когда-то все заканчивается. Шутить над смертью нельзя, безусловно, бояться ее. Видите, верующие люди боятся не самой смерти как факта перехода из одного мира в другой, а боятся все-таки отвечать за свою жизнь. Если Бог всемогущий и для Него нет ничего невозможного, то может ли Он создать такой камень, который не сможет поднять сам? Этот камень – это человек. Ответ очень простой. Скажите, пожалуйста, сохранит ли душа человека его образ после смерти? На то, что душа будет сохранять свою идентичность, свою личность, то, что она будет помнить все и всех. Что касается воин, воинская обязанность, она обязанность, которая скроется, которая обосновывается словами Христа. Нет больше любви, кто душу свою положит за друзей своих. Воины – это защитники своего Отечества, ценой своей жизни, любовью к своей родине, любовью к своим близким. Они встают, чтобы защитить нашу землю от врагов, от тех, кто пытается разорить ее. Подвиг воинов, он освящен защищать рубежи своего Отечества. Это было всегда. Начинается туристический сезон, пришла весна, скоро лето. Поделитесь планами. У нас две очень хорошие новости. Русская православная церковь в лице монастырей, приходов ведет деятельность для паломников. Мы принимаем паломников на своих территориях, мы рассказываем об истории наших монастырей и прочее. То есть попытка самоубийства – это тоже грех, но его можно все-таки простить. Надо обязательно пойти в храм, поисповедоваться, и Господь простит. Скажите, пожалуйста, почему покойника выносят вперед ногами? Это как-то связано с христианством? И спасение пришло с Востока. Господь Иисус Христос родился на Востоке. Вот. Но это тоже все очень-очень условно. Скажите, а какое место занимает женщина в православном мире и по чьему образу создана она? Нужно посмотреть на наш молитвенный уголок.
И мы увидим там Пресвятую Деву Богородицу, которая держит в своих объятиях Божественного Сына. Богородица, она возвысила роль женщины в мире в принципе. Как привлечь детей к церкви, к вере? Родители верующие, православные христиане, они хотят ребенку передать не только материальные составляющие, не только сделать его воспитанным, правильно одеваться, сосуществовать в этом обществе, да? Они еще передают ему духовную сторону жизни. Скажите, можно ли прийти в храм и исповедоваться перед иконой без участия священника? Исповедоваться, конечно, можно. Вы можете прийти, конечно, в храм, помолиться перед иконой, но это не будет таинством, это будет ваша всего лишь покаянная молитва, которая имеет место быть, и она действительно Богом принимается. Кто создал Бога? Бога никто не создавал, Он всегда есть, был и будет. Скажите, почему Бог создал человека смертным? Человек был создан бессмертным существом, а когда первые люди ослушались Бога, вот это самое страшное. Когда они только сделали это, когда они отошли от Бога, человек становится смертным существом. И к нам поступили два вопроса, связанные с суррогатным материнством. Вот как к этому относится церковь, к такой процедуре? Безусловно, суррогатное материнство, оно не приветствуется и не благословляется. Кто были жены Каина и Авеля? Первоначально до какого-то времени, пока человечество было представлено совершенно небольшим количеством, братья брали в жены своих сестер. Это не считалось нарушением закона, как это считается сегодня. Существует ли в уставе церкви какое-нибудь положение, которое защищает тайну исповеди от подобных случаев? Безусловно, тайна исповеди не подлежит разглашению под страхом снятия сана священника, который эту тайну нарушает. А могут ли священники приходить в тюрьмы к заключенным для совершения таинств? Сегодня священники идут в тюрьму, сегодня священники идут к заключенным, чтобы хотя бы их, вот этих людей, которые оступились, которые нарушили закон, но они остаются людьми. Как церковь относится к гипнозу и какое влияние эта процедура оказывает на душу человека? Любое влияние на душу человека нужно соизмерять, с какой стороны оно идет. Но, конечно, безусловно, я бы не советовал пользоваться этими, зачастую, может быть, безобидными вещами, но которые могут навредить действительно человеку. Поэтому с этими вещами тоже надо быть аккуратнее. Скажите, что есть понятие Святая Троица, Отец, Сын и Святой Дух? В христианстве, в нашем христианстве, Бог есть един, Бог один. Но в трех ипостасях, в трех лицах Он себя являет. Скажите, есть ли у души возраст? Безусловно, душа, она остается, наверное, все-таки в одном возрасте. Нет изменений, потому что что нас отличает от животного мира, допустим? Это то бессмертное, то вечное, которое вдунул Господь при сотворении в Адама. В детстве меня крестили чужим именем, к тому же оно мне не нравится. Скажите, можно ли мне повторно совершить таинство и поменять имя? Нет, безусловно, таинство совершать не надо, потому что таинство крещения один раз совершается. Но в наше время все-таки, чтобы человек не запутывался, должно быть имя именно то, которое есть в православных святцах. Если родители назвали ребенка не православным именем, да, там Эдуард, там, не знаю, Диана, еще что-то, то, безусловно, дается православное имя. Для чего? Для того, чтобы у крещенного человека был небесный покровитель. 8 июля церковь чтит святых Петра и Февронии Муромских, покровителей семейного очага. В этот день в России отмечается праздник День семьи, любви и верности. Семейные ценности всегда были важны. Семейная жизнь – это рождение новых жизней. Это не получение удовольствия, удовлетворения. Это не похоть. Скажите, пожалуйста, можно ли нам венчаться, не состояв при этом в официальном браке? Отвечая на вопрос, нет, венчать не будут, обязательно необходима регистрация государственных органов. Скажите, почему у нас запрещено многоженство? Почему христианство это не разрешает? Ну, потому что это основа христианской религии. Муж, написано, муж одной жены добывает. Семья – это 1+1. То есть нет 1+3. Можно ли в церкви снять венец безбрачия? Да не существует никаких венцов. Брачие, безбрачие – это все выдумки совершенно неграмотных людей. Вот. А чтобы найти свою половинку, безусловно, нужно соответствовать своей половинке, понимаете? Потому что Господь дает человеку только того, кого вы заслуживаете. Когда Бог решает, куда отправить душу человека, в рай или ад, в какой момент?
Есть интересные слова в Священном Писании. Царство Божие внутри вас есть. Рай начинается у человека еще здесь, на земле. И ад начинается внутри человека. Скажите, как прожить жизнь, не согрешив? Человек рождается с поврежденной природой, склонный к греху. Но Господь наш Иисус Христос дает нам власть бороться с грехом. И когда вы посмотрите на заповеди Божии, вы должны прекрасно понимать, что заповеди Божии – это нормы жизни простого человека. Как нужно себя вести, чтобы Бог был благосклонен к верующему человеку и не посылал испытаний? Испытания будут всегда. Вот вы запомните, пожалуйста, слова Господа: «Если кто хочет идти за мной, отвергни себя, возьми свой крест и пошли за мной». Можно ли поощрять деньгами или подарками детей за посещение храма, чтобы таким образом приобщить их к вере? Ребенок, который идет с вами в храм, он должен идти не потому, что ему потом дадут конфетку, а он должен понимать, что он туда идет ради чего? Ради встречи с Богом, ради того, чтобы помолиться за своих родителей, ради того, чтобы что-то услышать полезное. Скажите, почему нельзя приходить в храм со своими свечами? Почему? Приходить можно, безусловно, можно, и никто вам не имеет права запретить поставить свечи, которые вы принесли с собой, взяв дома или приобретя в церковных магазинах, в церковных лавках. Это не вопрос. Чему нас может научить история Иова из Ветхого Завета? Основная нравственный урок, который мы выносим из книги Иова, это, безусловно, терпеть ради Бога все, что нам не спосылается. Но если даже в этих терпениях мы ослабеваем, надеяться на Господа и говорить, что Господь выше моих сил не даст мне. Что такое любостяжательство и как побороть в себе такую страсть, как жадность? Любовь к стяжательству. Вот часто вот эти вот плюшкины, которые собирают дома совершенно ненужные вещи, когда еще есть такая психологическая болезнь, как зависимость от походов в магазин. Да, шопоголики их называют. Да? То есть это уже психическое нарушение, психическое нездоровье человека. Поэтому христианство нас учит все-таки, во-первых, быть скромными во всем и довольствоваться малым. 19 августа православные верующие празднуют Яблочный Спас. Прежде всего мы говорим о том, что это преображение. Преображение на горе происходит за несколько дней до страдания Христа, за некоторое время. Поэтому, преображаясь перед учениками, он показывает то, что он не просто проповедник, человек, который нес какие-то моральные, нравственные устои, а это настоящий Мессия. Ходят ли на исповедь сами священники? Если да, то кому исповедуются они? Безусловно, священники исповедуются. Если мы берем наш Староладожский Никольский монастырь, как и в любой монашеской обители, есть духовники. То есть священник, духовник, который исповедует всю братью. Начиная от игумена, кончая до последних послушников и трудников. И какая судьба ждет богохульников и кощунников? Наказание для них будет смерть, потому что смерть, она ставит точку во всей деятельности человека.